Вітаю наших слухачів та глядачів. Київ 98 вісім радіостанції найкращого міста у світі. Це програма Лікар знає сьогодні. Для вас її проведу. Я Наталка Сопіт. І сьогодні ми поговоримо про те, як підтримувати здоров'я та активність за допомогою природних засобів. Ну адже всі ми хочемо жити довго і при цьому залишатися активними. Ну і головне, щоб природа вже подарувала нам усе необхідне для цього. Просто потрібно знати, як правильно скористатися її. Ресурсами розібратися у цьому ми запросили нашого гостя, Станіслава Григорського. Він є засновником компанії Нафталан Фармгруп. І теж зауважу для наших глядачів і слухачів, якщо у вас виникатимуть запитання протягом етеру, то знайте, що Нафталан Груп знаходиться. За адресою Київ, вулиця Ділова, 14. Також можна зателефонувати 0,95 798 29. І на сайті також детальну інформацію знайти нафталан.груп. Це, якщо ще й вас зацікавить, із тієї продукції, власне, з якою і прийшов до, наш, до нас Станіслав. І тут варто ще з чого почати. Станіславе. спершу вам добрий день. Добрий. І давайте спочатку з такого актуального головного і водночас доволі широкого питання почнемо, щоб розібратися, що таке активне довголіття, що це в принципі мається на увазі? Це про здоров'я чи про якість життя, власне, загалом, чи це і те і інше. Будь ласка, які у вас міркування з приводу активного довголіття? Пробачте, що буду була російською мовою, Пробачте, будь ласка, як то очень сильно переболел онкологией. Очень сильно. И я начал анализировать свою жизнь. Как получилось? Почему? И смог ли я это предотвратить? Оказалось, все это мог. И э, я просто не уделял себе внимания. Деньги, заботы, беготня. Беготня по кругу. И э, вот помните как ты Гиппократ когда-то сказал, что лика ликуя, а природа И я... Э, случайно был на месторождении, а я сам занимаюсь химическим машиностроением. И вот мы участвовали в разработке. Есть такое в Азербайджане месторождение, которое называется Нафталан. Mm -hmm. И вот Нафталан. Открыто оно в несколько тысяч лет назад. Открыто это тысяч лет назад. И там проезжают люди со всего мира. И я там убедился, насколько люди дорожат своим здоровьем, приезжают не только, когда уже... А там еще от есть такое слово «музей костылей» в Азербайджане, музей костылей. И когда я приехал туда, посмотрел, на каких костылях проезжают люди, какими палочками, я был удивлен. Но потом я увидел, сколько молодежи сегодня приезжает, которые хотят наперед предупредить многие болезни, и спортсмены после, после травм. И э, молодые ребята даже с Карабахской войны, с Азербайджана, mm -hmm. с Ариазом, со самыми сложными э, кожными заболеваниями. Вот э, И вот возвращаемся к тому, что природа сегодня лечит намного больше, чем лечат врачи. Да, нам всю жизнь как-то говорили, что есть медицина. Я не против медицины, но считаю, что природа нам подарила больше, э, чем мы можем пользоваться. И вот у нас есть э, нафтуся, все знают, uh -huh. весь мир ездит. В Азербайджане есть созвучное слово нафталан. Она тоже идет через э, породы такие, и только нафтуся это внутреннее лечение, а нафталан это кожное и суставное заболевание. Аналогов нет. В Азербайджане нафталан признан национальным достоянием. И когда я увидел, какую пользу можно э, принести Украине, занявшись этой темой, мы глобально занялись этой темой на очень профессиональном уровне с немецкими компаниями, с азербайджанскими компаниями. И мы выкупили там предприятие, которому 40 лет, которое профессионально этим занимается. Угу. Отже, ви більше перейшли до того, чим безпозначить Нафталан Фармгруп, більше про вашу компанію, чому вона про це, чому вона цим почала займатися, а більше про саму, як то кажуть, е, ну якщо так можна сказати, да, продукцію на основі як, чого вона зроблена. А от е, повертаючись до мого питання: активне довголіття, що ви вкладаєте саме в це поняття, від чого це залежить, активне довголіття? Ну, естественно, это, это гармония Жить, життя в, в комплексе работа отдых любовь uh -huh, uh -huh. ну комплекс вопросов он не может быть однозначным нельзя быть выбрать одно там когда в субботу в воскресенье надо сходить в церковь uh -huh. посвятить внимание семье съездить в санаторий сходить в природу стараться не обижать никого это комплекс вопросов Ну, це і якість життя, і власне те здоров'я, на якому зараз ми далі будемо дійсно акцентувати увагу. Отже, природні ресурси. І от компанія, як ви вже зазначили, спеціалізується на використанні нафталанової олії. Я правильно розумію? Да? От розкажіть, чим унікальний цей природний засіб і як він безпосередньо допомагає організму? Яких саме органів, чи це в цілому? От ту більше ще теж роз'ясніть. Ну саме таке, я попав, я сидів в Академії наук Азербайджана. И была такая история в моей жизни. И президент Академии наук Азербайджана передает банку с банку трехлитровую нафталана и говорит: передай по вашим первым лицам страны, не буду называть фамилию, я думаю все эту историю знают. нафталана. у нашего одного из первых лиц были проблемы с кожей. И Я думаю, что же это такое, что Академия наук Азербайджана передает первым лицам нашей страны банку с нафталаном для лечения кожных заболеваний? кожных заболеваний. И оказалось, что для суставов, для псориаза, для всяких дерматитов, для трофических яз, ничего нет лучше, чем природное существо, которое называется mm -hmm. нафталан. Оно есть в двух местах в мире. Есть в Хорватии и есть в Азербайджане. Вот чтобы в Хорватии купить путевку, если вы сегодня позвоните, путевку можно заказать через полтора года. Mm -hmm. Вот такой спрос на нафталан. То да. нафтолан, це тільки, це олії, нет, это нафталан, это только, это в выгляде олии, это риды на... Это нефта. Это Что это за субстанция? Первую нефть, пер, пер, першу нафту, э, когда начали добывать, ее начали использовать, если помните, наши еще бабушки, все лечили керосином. Первую нефть изобрели для лечения людей. Это потом, когда сделали химический анализ, начали с нее делать бензин. А первая нефть и была использована для лечения людей. Что касается нафталанской нефти, э, легенда гласит таким образом, что несколько тысяч лет назад э, и, и шел караван в Китай, э, вы отпустили умирать, прошу пробачения, про, умирать верблюда, и на обратном пути через 4 года возвращаются, он как м, чистенький, свеженький, без всякой болезни. Он копытами раз, раз, э, м, месторождение раскопал и купался в этой нефти, и купали все животные того периода. Вот таким образом, несколько тысяч лет назад, был найден нафталан. нафталан. И вот сегодняшний день самое эффективное лечение псориаза и кожных заболеваний – слово «нафталан». Это нафталановые грязи, которые, повторяю, есть в Азербайджане и в Хорватии. Ще варто що зрозуміти, от ви вже зазначили, що нафтоланова олія да, здавна використовується. А в, яких ви, в якому вигляді, в яких, да, якими методами застосовується ця олія саме вашої компанії? Да, от, чи вдалося знайти нові, можливо, способи її застосування, розробити сучасні формули? І от так, да, я зрозумів я ваш питання. Мы разработали вместе с немецкими компаниями, вместе с азербайджанскими компаниями. А хотя эта история началась еще 200 лет назад, в ранней каждого японского солдата была обязанность носить мазь с нафталаном. То есть при любых ранениях, при каких ожогах. Если тебя ранили там на передовой, еще почти 200 лет назад. Это свободно в свободном доступе есть в интернете. То есть ты достаешь баночку с нафталаном, можете представить, с Азербайджана возили верблюдами, доставляли в Японию, чтобы в кабранце любого солдата был нафталан. И если рана не заживает, мажешь, обвернул и 2-3-4 дня никаких побочных явлений. Рана как заживает, как будто вообще никогда ничего не было. Первый нафталан завезли в Европу еще в 1840 году. В 1840 году. И немцы выкупили это месторождение уже в 1845 году. И вот до, до национализации после Великой Октябрьской революции это месторождение принадлежало немцам. И они даже запрещали его продавать в Азербайджане. Все вывозилось верблюдами, там конями. Вывозились в Европу, в Среднюю, вот, на, на Восток, в Японию. Вот такая вся история. да. Поэтому сегодня мы выпускаем лейкопластыри с нафталаном. Угу. Самое лучшее, что может быть. Вот наши ребята на передовой считают это самое. Вот я недавно проезжаю, один говорит, у меня закончился мой ваш лекапластер, я его уже три дня не снимаю, потому что, ну, прошу пребачения, э, ну, тяжести тяжелые и mm -hmm. ничего нет, когда там грыжа там сустав или еще что-нибудь. В нашем пакетике находится три три э, размером там 12 на 18 и срок действия 18, 12, 24 часа и на 20 часа, 24 часа клеишь, легкое такое, такое, легенькое тепло, вот все, что связано с мышцами, проходит через 3-4-5 минут. На 24 часа наклеил все. Мы их пускаем в Германии вместе с немецкой компанией. Да, и они официально сертифицированы у нас в Евросоюзе. Mm -hmm. вот. Отже, же выглядели кей-пластырь. Дивлюсь а вы еще пришли с а вот таким засобом собой выгляде. Да, вот к нам обратилась... Оліє, да? Да, вот mm -hmm. вот к нам обратились э, сегодня основная из болезней на фронте это псориаз. На нервной почве, на нервной почве очень много псориаза. И мы тоже разработали, э, вот называется бело-навтолавная мазь да, когда ты намажешь, э, вот, э, то есть есть черный нафталан. Черный нафталан ⁇ это тот, который добывается чисто из месторождения. Mm -hmm. А потом из черного нафталана, э, где-то там 10-12%, получается белый нафталан. Мы очищаем все, что есть. Если для э, мази и кремов, те, которые мы можем использовать. И вот сегодня у нас разработана линейка э, для суставов, для лица для псориаза, для трофических язв и для многих болезней, связанных uh -huh. с кожей. Uh -huh. да, есть кожа головы, есть кожа э, воротниковая зона. Вот очень, очень, очень. Ну, я вот у нас есть была такая главная дерматолог Украины Калюжная Лидия Денисовна. Вот она, можно сказать, нас благословила на эту тему и считала, ну, вот, вот она считала, что это э, нафталан одно из самых чудодейственных действий в мире. Uh -huh. И когда мы занялись, она об этом узнала, она сказала, я вас благословляю, потому что считаю, что это одно из самых лучших для лечения людей. Uh -huh. Тут важно еще Станислава зафиксировать, в каком так есть э, складова, скажем так, да, в ликах э, нафталана, это значит пластыри, олия э, и еще в чем? Пластыри и сам, сам белый нафталан. У нас линейка составляет около 20 продуктов это шампунь для головы, uh -huh. полоскатель рта, полоскатель рта, да, вот если э, по, полоскать рот и зубные пасты, это самое лучшее, что может быть. От чего выпадают зубы, от чего болеют зубы? Нафталан укрепляет суставы и если, допустим, брать зубную пасту, то от одного от одного раза приема зубной пасты нафталана уходят все э, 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 когда сочится кровь, укрепляются десны, угу. вы эффект получите на второй день приема зубной пасты. Вы говорите ясно, в угу. да. да. Так. Вот. Что касается суставов, суставов если у кого-то грыжа, у кого-то крутят ноги, у кого-то вот проблемные самые, вот представьте, самые проблемные ноги, которые можно существовать, вот, вот представьте, что они такое есть. Лечится очень просто берется нафталаном, обмазывается нафталаном, заворачивается там пленочкой, э на утро просыпаетесь, и вы свои ноги не, не, узнаете. Мы продаем этот и даем этот нафталан во многие клиники вот, пожилым людям. Мы сами ездим туда и сами участвуем. Вот, э мы сейчас добились того, что один из основных реабилитационных центров Украины для лечения псориаза, офіційно вносить в реєстр лічення навтолого угу. тут важно важливо ще зафіксувати, що застосування різних форм ваших продуктів тільки зовнішніх, внутрішніх. Ні, немає, так? немає, немає немає. Це, це важливо, щоб правильно розуміти, якого вигляду має продукція. більше інформації про цю продукцію нагадаю, ви зможете знайти на сайті naftalan.group. також можете звітати за адресою вулиця Ділова, 14, або ж зателефонувати за номером телефону 095 798 29. Інформація прозвучала на правах реклами, і повертаючись до того, да, які захворювання, чи стани е, тіла, зовнішні шкіри, можливо, так, е, лікує е, складова нафталану. От е, ви зазначили грижі, е, далі, крижні, я так розумію, так? Де ще можна застосовувати. Діабетична стопа. Угу. стопа. Саме, саме сложні проблема. кожи какие вы только можете представить вот вот представьте что у вас вот просто гниют ноги на живую да это натуральный же продукт побочных явлений просто ноль единственное индивидуально непереносимость но такую не зафиксировано совсем есть у нас есть у нас на сайте есть в Азербайджане и во всем мире около 200 докторских диссертаций защищено на основе э этой, этой нафталанской нефти. Около 200 докторских диссертаций. Это очень много. Поэтому, что э я вас попрошу, вы заходите к нам на сайт. Uh -huh. э у нас есть э телефон. что Если есть какая-то проблема, и она не решается, у нас есть врач, и там, допустим, но... Надо, надо просто обязательно почитать, потому что у каждого псориаз бывает разной формы. У одного есть псориаз, он влажный, во-вторых, сухой, у третий там какой-то другой. Надо обязательно посоветоваться, чтобы можно было выбрать. Но даже, даже не посоветовать, 95%, даже 98%, все кожные заболевания лечатся нафталаном. Но ну, если вы приехали туда, в Азербайджан, курорт, который называется нафталан, ну, вы бы были приятно удивлены, что там толпы со всего мира едут. Да. Но mm -hmm. мы решили, вот, видя проблему сегодня в Украине, мы специально, я повторюсь, э, приобрели компанию «Нафталан Фармгрупп» летняя история в Азербайджане, сделали на Украине дочернее предприятие и поставляем туда. Мы ходим в тройку официально тех компаний, которые официально получают э, «Нафталан» с, с месторождения и участвуют в его добыче, mm -hmm. на наша компания. Поэтому... Потому что нафталана есть ну, очень много Вы скажете, вы ваша компания была парши джерела. Конечно. У нас это все официально завезено, растаможено. На таможне пройдены все экспертизы. То есть, покупая этот товар, вы понимаете, что он не какие-то перекупы. Мы участвуем в добыче его. Мы его транспортируем, все сертификаты. Можно запросить все, что можете. Можно проехать посмотреть, как вы делаете. Да, у нас ну это все із перших рук так. А, обов'язково треба звертатися до лікаря, щоб розуміти, да, якого виду той же ж псоріаз, які ви тут це перерахували, тому що ми розуміємо, що різного а, виду не, і не, тоді можна, проко можна, можна було би uh -huh. да, у нас, якщо тут відповідає на телефонний за може задати і сказати у мене uh -huh. такий псоріаз, у мене така проблема. який діагноз, да поставлено. Да, Все нужно. Мы, когда приходим к врачу, мы уже говорим ему, что у нас болит. Какие-то какие проблемы. Потому угу. что на, если псориаз маленькая там пятно, это один вопрос. Если псориаз на всем теле, это другой вопрос. У нас бывали люди, у которых псориаза было 97% кожи. Угу. Да, и человек стеснялся даже в ванну ходить. Он не мог все. И мы где-то там... Ну, это небольшая проблема. Вот людей с проблемами до 50% псориаза, их очень много, к сожалению. К сожалению. И псориаз помолодел настолько, а параллельно мы еще планировали, но война э, помешала, мы планировали вот в Ахмаддите, в поликлинике, открыть водолечебницу mm -hmm. Да, Я небольшую тайну открою, она это еще тема не уберла, но просто война сделала свои коррективы. И мы собирались в Ахмадите, в поликлинике, я буду называть фамилию врача, открыть для того, чтобы можно было там детей от mm -hmm. 10 лет, потому что меньше оно не, не, не надо рисковать, Вот mm -hmm. можно было бы... Так. як довго потрібно використовувати ваші засоби, щоб відчути позитивний результат? Чи це залежить від Смотрите. проблеми відповідної відповідно від Смотрите. того засобу, уже, який про вже на день? Уже на наступний день буде у результат. Вже навіть на наступний день. Ану, уходять по потіхонку, уходять воспалення, уходять краснота. Но, ну, естественно, мы же понимаем, что псориаз, это, допустим, многие болезни, это внутренние болезни, mm -hmm. не наружные. Естественно, мазать, надо же тоже начинать себя беречь и там, уделять внимание, как вот мы начали mm -hmm. наш разговор здоровью, там, гулять то есть внешнее лекувание это не панацея, обовязково требуется да, треба звернуть ну, можно, на нельзя, внутренние проблемы. Там, если внутренне не заниматься, mm -hmm. не, за, сам, не заниматься собой и не, не уделять внимания, чтобы mm -hmm. вот нафталан был да, это чудо. Да, я же говорю, что в Азербайджане даже есть музей, музей костылей. Mm -hmm. Музей костылей есть. И там лежат больше 10 тысяч костылей, которые люди оставили. Мы берем с первых точек. У себя же любимого надо тоже любить его, тоже уделять внимание, чтобы там можно было. И зрозумить первую причину. Проти чьи есть до выкористания засобов, кому можно, кому не можно? Ну, таких жестких... И в каких выпадках можно, а каких нет? Нет, таких жестких противоказаний нет. Кроме того, что есть такое основное, это онкология. Почему онкология, когда уже открытая онкология? Когда, потому что оно же сам нафталан очень активен сам по себе, да, это не просто там какая-то там травка, оно же само по себе очень активное вещество, которое делает, действует на кожу, очень натуральное там, да, вот, это самое... Поэтому вот у кого онкология, вот мы не рекомендуем и азербайджанские врачи в санаториях, там, когда про них проезжаешь, проверяют. А мы дружим со всеми санаториями, у нас очень хорошие отношения, у нас общая научная база, мы там у нас и симпозиумы, несколько несколько мы делали всемирных в Азербайджане. И вот когда проходят анализы, одно из основных противопоказаний – это онкология. Есть онкология, нет. Не то для вот на Україні практично ніяких протипоказань угу. Но действие сразу ощущается на перший, второй, третій день. А, як можна взагалі інтегрувати використання вашої продукції у щоденний догляд? Чи варто це робити, чи тільки коли вже проблема є велика, як то кажуть, і не видно неозброєним оком, щоб дбати про своє здоров'я вигляді, ну можливо, профілактичних якихось моментів профілактики після фізичних навантажень чи для загального зміцнення здоров'я, чи це більше як профілактика, чи як уже Ні, лікування? Є от, от профілактика, особливо полості рта. простатита. Вот мы сейчас делаем свечи с нафталаном. Да? И вот когда мы проезжаем и в Хорватию, и в Азербайджан в санатории, первое, что проезжает, вот это женское бесплодие и э, простатит. И то есть и мужчины проходят лечение простатита. Вот есть там 4-5 процедур, которые вот проверили, когда на анализе, да, если у тебя нет онкологии, многие мужчины проезжают. И вот лечение нафталаном женского бесплодия, ну, в особых там форм, до 45-50%. А мужского простатита ну, где-то процентов до 70-75. Простатит, который уходит. Вот, свечи и, или этот самый, да, другие там, э, впрыскивания идет. Очень много. Поэтому, особенно для мужчин, вот, допустим, э, простатит, для женщин там, вагинальные свечи, для, у кого болят зубы, э, ну, ничего не может быть. Вот, белый mm -hmm. нафталанг, он сам по себе, ну, как вот вода чистая, вот когда она очищена от всех вещей, это как как если поставите воду, э, стакан воды и mm -hmm. белое нафталановое масло. Один к одному, один к одному. И вот если вы чистите это, зубы, это, mm -hmm. это просто, ну, если бы даже раз в, в неделю чистить. Вот мы сейчас делаем такой набор, э, зуб, новый, mm -hmm. такой очень интересный, э, с, этот, с, с нафталаном для зубного. Очень интересно, на сайте у нас посмотрите. Поэтому я считаю, что профилактика простатита для вагинальных женщин, для, для женщин вагинальные полоскатель рта у нас. Вот у нас есть жидкие перчатки, это очень интересная тема с нафталаном. То есть вы берете, это мы сделали вместе с немцами и с, Азербайджан, с Азербайджанской академией наук, мы сделали жидкие перчатки. То есть, вот. Это когда... косметичный засіб, Да. Для вот, вы, допустим, вот женщина на кухне порается, да. Угу. И естественно, от того, что много стирает, убирает там, да, руки сухнут. А если намазать жидкими перчатками, жидкие перчатки, то получается, что нафталан у тебя на. 5-6 часов защищу угу. і пото така єснівідима плюночка, а на щось логінка а ще ну руки защищены а угу. всі всяких міпромікробом всяких ідеальна віч? Тобто і як профілактика, і як лікування теж можна застосовити. Просто у нас уже трошечки час добігає завершення наша програма. Давайте тоді так чи маєте ви якісь побажання тим, хто хоче спробувати вашу продукцію, з чого варто було б почати? Ну, смотрите, мы вообще нового ничего не открыли. Mm -hmm. Простите, что я возвращаюсь и не сразу не, не, не на ваш вопрос. В советское время а нафталан был в каждой аптеке. Я что я была в российской новую. В каждой аптеке э, в Украине и везде был. Это с учетом развала. Mm -hmm. Этот нафталан, азербайджанцы признали на своем он пропал сегодня вы можете ознакомиться на сайте. Вот mm -hmm. лейкопластыри – величайшая тема, зубные пасты, профилактика – величайшая. Что касается лечебных форм э, от псориаза, ну, я считаю, что аналогов просто нет и быть не может. Mm -hmm. Натуральное -на -на средство лечения псориаза, ну, вот, да, вы на следующий день уже увидите э, результат, э, тот, который есть. Ну, и Само плюс боли в суглобах, способен... так, скажу, да. а? а? да. боли в суглобах, этот… Э, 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 э... Ну вот сегодня, прошу прощения, что я подвязываю здесь военных, ага. но вот сегодня, еще раз повторюсь, для, для ребят на передовой это одно из самых эффективных лечений, когда вот... Такая швидка маленькая, допомога. Да, не маленькая. Велика ну мається на увазі в об'ємах. <ріст> <ріст> не треба собою рюкзак <ріст> брати, аби це все носить. Пасибі вам велике. Я ж нашим глядачам нагадаю, що більш детальну інформацію ви завжди зможете знайти на сайті naftalan.group. також можна зателефонувати і поставити ще можливо у вас виникли запитання, які мене встигло обговорити під час ефіру 095 798 29, А завітати за адресу вулиця Ділова, 14, у Києві. Дякую вам, пане Станіславе. Нагадаю нашим глядачам Станіслав Глгригорицький був з нами, засновник компанії Нафталан Фармгруп цього етеру.